Всем привет, дорогие друзья! Сегодня 9 июня, но видео немного выйдет позже. И хочу немного похвастаться. Вчера мы встречались с Александрой Ивановной. Это канал Шура Hands. Наверняка все знают уже ее. И повод у нас был вот эта застежка. Помните, да, я делала это украшение совсем недавно. И такую застежку я нашла только одну на ярмарке мастеров, как я уже рассказывала. И Александра Ивановна мне прислала ссылку. Есть на Алиэкспресс такие застежки, но они немного отличаются. И их там в комплекте 30 штук. Ну и мы решили с ней напополам купить по 15 штук. Так уже более выгодней. Ну и 30 штук это для меня очень много, конечно. Куда их столько, если только не торговать ими. И вчера мы так хорошо провели время. Встречались мы в метро «Чистые пруды». И навстречу я решила надеть это украшение, так как я его еще ни разу никуда не надевала. И поехала в этом украшении. Для меня это, конечно, было неожиданно. Пока я сидела на остановке, одна женщина вокруг меня ходила и разглядывала, и уже близко подошла, смотрела. Потом при выходе из автобуса она ко мне подходит, говорит: ой, какое у вас украшение красивое. А из чего оно сделано? Я говорю: деревянные бусины. Ой, какое красивое. Мне так оно понравилось. Мне это было очень приятно и, конечно, неожиданно. Я не думала, что такой фурор произведет такие бусы. Ехав в метро, даже столько взглядов было от женщин. Так что это украшение, я вижу, что многим понравилось. Конечно, для меня это было очень приятно, но я такой человек стеснительный, и я думала, сквозь землю провалюсь. Пока домой доехала, все на меня смотрели, на это украшение. Ну да ладно, и сейчас я вам покажу, какие застежки мы получили с сайта Алиэкспресс. Вот смотрите, целый пакет. Я их уже соединила друг с другом, и цвет, конечно, не такой, как у моей застежки вот этой. Здесь у меня на 7 выводов были дырочки, отверстия, да? А здесь на 5 выводов. И есть такие застежки, где немного цвет темнее, светлее. Сейчас я покажу вам. Вот немного потемнее есть, посветлее. На камеру я смотрю, они все одинаковые. Но неплохие, неплохие. Конечно, они так не блестят, как вот это, да? И здесь фактура, прям дерево видно. Ну, а здесь они такие однотонные. Неплохо сделаны, также вырезаны. Кто хотел, напишите мне, я могу вам продать, потому что 15 таких мне тоже, для меня это много. Конечно, я сейчас буду делать украшения для себя. И я подумала, может быть, возможно, покрыть лаком хоть одну застежку и посмотреть. Вот я немного, видите, один слой нанесла лака цапон. Он быстро сохнет и неплохо. Она немного стала блестеть. Ну вот показать, как вам видно, да, немножко, что блеск. Хотя можно их и не покрывать, они и так хороши. Натуральное дерево, я думаю, и не стоит. На шее удобно лежит она и не двигается. Вот это моя застежка, да. И сейчас покажу бусинки, какие я получила. Также я еще заказала вот такие вот длинненькие, вот эти, как здесь у меня. В том же магазине, но они немного пришли потемнее. Немного цвет отличается. Ну, ничего страшного. Все равно это в куче, когда смотрится. Вот 2 пакетика таких взяла еще, чтобы сделать хотя бы 1-2 украшения. Вот такие бусинки красного цвета. В этот раз я хочу сделать с красными бусинами. Тоже неплохие, хорошее качество. Они, видно, лаком покрыты, чтобы, наверное, краска не сходила. Здесь, не помню, 100 штук, наверное. Вот эти бусинки у меня были, мелкие такие красные. Я, по-моему, показывала вам. И вот такие я еще встретила бусинки. Плоские такие, таблеточки. Но тут цвет немного отличается. Такой интересный цвет. Думала, он красный будет, а с таким оттенком розового цвета. И как будто перламутровая краска. Покрытие такое.
неплохие бусинки. Так, сейчас я возьму пин. Вот так вот отверстие проходит. Сейчас померим. 15 миллиметров. Много красивых цветов было на этой странице. Кому интересно, кто любит деревянные бусины, посмотрите. Я думаю, даже можно где-то и вышивку, да, такую пришить. Очень красиво смотрится такая ровненькая, аккуратная бусинка. И кулон можно придумать в середине, такой цвет поставить. Хорошенькие бусинки. И вот я думаю сделать себе еще одно украшение, только уже с красными бусинами. Сначала думала, может быть, добавить еще каких-то, то есть не еще, а добавить синего цвета. Есть у меня вот такие деревянные бусины, но тут такой синий цвет, как будто такой грязный синий цвет. Такие бусины. Но потом, думаю, не надо, наверное, это делать. Все-таки оставлю я одни красные бусинки. Наверняка будет не хуже, чем вот с такими бирюзовыми смотреться. Вот думаю, добавлять мне этих круглых плоских бусин или немного их добавить в одну ниточку, так как здесь у нас в застежке 5 будет нитей, и оно не такое густое будет, как вот это украшение. И, знаете, мне понравилась именно эта сборка, когда нити одной длины. Их можно перекрутить, они вот так вот интересно смотрятся. Если уже будут другой длины, разной длины каждая нить, я не смогу вот так перекрутить, а жгутом оно очень красиво смотрится вот таким перекрутом. Вот такая у меня сегодня будет задача сделать украшение с красными бусинками. Ну, а вы уже в конце посмотрите, какое украшение у меня получится, как оно будет выглядеть. Я вам покажу, конечно же. А еще хотела вам показать сейчас. Пока мы гуляли с Александрой Ивановной, решили вокруг прудов пройти, прогуляться, поговорить. И стоит парень, а у него на лавочке такая платок, наверное, не знаю, что это было, или скатерть длинная такая. И вывалено так кучей все. Вот разная, вот такая мелочевка, фурнитуры разные, подвески. Я кусочек сняла, там видео покажу вам, вставлю, посмотрите. Вообще есть еще редкие элементы, например, там лампа Аладдина или ковбойские шляпы. Да, ну вот, тут разные есть. Где-то брали просто вот позиции, например, в Индии есть позиция ассорти. А позиция ассорти там стоит бешеная, там и баржные, и ржавчины, и камни, вот, просто вот с камни. Мы обалдели. И он стоит и предлагает, ну, за пожертвование, сколько сможете, столько и дайте. И никого нет. Ну, конечно же, нас это заинтересовало. Мы быстрее разглядывать это все. Так интересно было. Я для себя стала выбирать именно вот медную фурнитуру. Много здесь медных шариков я выбирала интересных. Много таких было шапочек необычных. Ну, вот такие, по-моему, я видела на Алиэкспресс, но они в медном я не видела такие шапочки. Вот такая шапочка интересная, но мало было именно одинаковых разных бусин. Но я уже выбирала для себя что-то такое подходящее, да, которое подойдет к украшениям. Например, вот 2 таких шапочки. И много вот таких бусин медного цвета я выбрала. Сейчас покажу. Бронзовые есть интересные. Вот вам видно, да, вот такие вот. Я такие недавно получила, но побольше размер и в бронзе. А это медный цвет. Вот такие вот бусинки. Они тяжелые, конечно. Много их не поставить. Еще мне, знаете, что понравилось? Вот, я нашла вот такие вот, где-то еще должна быть 3-я. Вот такие разделители. Вот она, 3 всего нашла. Такие вот тоненькие на 4 ниточки, разделители такие. Такой, знаете, релакс мы получили. Много интересного. И я думаю, там можно целый день провести, выбирать. Посмотрите, какие бейлы. Ну, наверняка это или для платка, скорее всего. Медного цвета взяла и нашла еще бронзовую. Или можно многорядные бусы, да, сделать и провести. Интересная такая штука. Так, вот еще смотрите, какие концевики, где 2-й. Мне удалось 2 таких найти, и они двухсторонние, медного цвета. Вот такую застежку
нашла медного цвета, так как у меня медных таких нету, только бронзовые. Для брошечки маленькой какой-нибудь. Вот эти мне понравились очень. Я такие видела на Алиэкспресс. Треугольные бусинки. Даже вот такую красивую пуговицу взяла. Видно вам, да? Можно пришить ее и сделать кулон. Вот такую шапочку одну взяла. По-моему, больше я не нашла. Много что одиночных жалко, да? Вот такой колпачок. Он патиной. Наверное, патина уже стерлась. И понравились очень вот такие бронзовые бусинки. Я такие, именно такой фактуры не встречала. С таким рисунком. Вот эти понравились очень. Вот эти неплохие. Но тут можно разглядывать долго. Вот эти вот мне понравились. Вот такие еще бусинки. Очень красиво смотрятся. Интересно, необычно. Я такие не встречала на Алиэкспресс. Шапочки красивые. И еще вот эти мне понравились. Тоже несколько штук. Я их насобирала. Большое отверстие. Да, одна прям желтая, а 4 бронзовых таких бусин. В этнические украшения поставить. Такие красивые. Ну и что еще тут? Бейлы. Много бейлов разных выбирала. Такие медные, все медные. Много было фурнитуры под серебро. И, конечно, нашла медные, вот такие, посмотрите, якори. И их тут немало. А вот еще вот такие подвесочки. Вот еще. Вот сколько у меня якорей. Вот такая фурнитура нам попалась при встрече. Такую кошечку взяла, бусинка. И говорит, вчера были бусины натуральные, но их уже разобрали. Думаю, как мы не попали на бусины натуральные. Вот столько навыбирала себе интересные фурнитуры. Надо помыть это все, конечно. Руки потом были у нас черные. Еще и дополнительно такой получили релакс, когда такая огромная куча у тебя всего интересного. И посидеть, повыбирать. Еще он музыку включает, такую интересную, этническую какую-то. И, конечно, люди сразу набежали, девчонки начали выбирать для себя. Вот такую красоту мы получили практически даром. Здесь я взвесила 350 грамм. Думаю, это намного дороже бы вышло на сайте Алиэкспресс. Так, ну и все. Дальше вы, наверное, уже увидите мои украшения. И вот так получилось украшение с красными бусинками. Посмотрите. Неплохо, я думаю, смотрится. Коричневый с красным. Но немного потоньше жгут получился. Так как здесь 5 всего ниточек. Но я думаю, это не портит вид украшения. Эти бусинки я тоже поставила плоские. Вот такое вот интересное, на мой взгляд, тоже украшение. Ничем не хуже, чем с голубыми. Но, конечно, это сочетание мне больше нравится. Как-то, знаете, раньше я предвзято относилась к красному цвету. У меня даже одежды не было никогда красной. А тут недавно я вот купила красную блузку. Вы, наверное, видели на фотографиях. И посмотрите, в конце я, наверное, тоже сфотографируюсь с этой блузкой. И буду носить это украшение. Неплохо смотрится. И не так много ушло бусин, вот этих трубочек. Один пакетик всего лишь. Вот второй у меня остался. И красных бусин, посмотрите, сколько осталось. Хорошенькие бусины. И вот таких еще много осталось. Я думаю сделать какой-нибудь сатуар с этими бусинками. Я тут подобрала у себя разных деревянных таких, посмотрите, подвесок. Есть вот такая бусинка, но она с 2 отверстиями. Где-то сбоку поставить. Вот такая, вот такая. Даже вот бронзовые колечки я уже достала. Такие деревянные бусинки. Они не круглые, даже плоские где-то есть. Вот такие вот интересные есть. Материал у меня. Вот такая бусинка деревянная. Думаю сделать сатуар. Применить еще цепочку бронзового цвета. Сделаю кулон интересный. Если, конечно, вам интересно будет, напишите, я, может быть, и видео сделаю, как можно применить такие бусинки. Вот именно эти я хочу сатуар сделать. Вот такое украшение интересное, на мой взгляд. Пишите комментарии, как вам видео сегодня.
и как украшение, понравилось или нет. Ну а если понравилось, поставьте лайки, мне приятно будет. Подписывайтесь на Дзен, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео мои. Много интересного впереди. Я с вами не прощаюсь, до скорых встреч.